Надо что-то снимать. Добрый вечер, высокий. Первая композиция называется «Время новостей». Шагов вперед, думая о последствиях. Когда у покрова и свирье ворует нагло твое, думай сам, кому лишь ты, но им наплевать на подрастающих детей. Мы вновь увидим героя из программы новостей. Невозможно определить, чего желает она жестокими. Следующая песня о настоящих мужиках называется «Андреевский флаг».
Наших программ порядок лиц не сдадутся без боя. Поднялись флаг, залпы орудий огня, цель жестокая. Огромная волна смыла с палубы тела, умывала ордена кровавой солью. Но душа русского моряка бессмертная всегда верна. Его совесть и честь и напечат от жизни. Поднялись флаг, залпы орудий огня, цель жестоко нет выбора. Прикрыть своей грудью родину от врага. Морская плач, корабль со дна не поднять. Герои отдают свои души по-ситому. Последний взгляд в небеса, а сверху давит вода. Вот и все, до свидания.